Это первая серия ремонта и уборки в комнате в общежитии. Здесь живет молодая мама-одиночка с маленьким годовалым ребенком. Мы, муж и жена, у нас есть свой бизнес, и мы помогаем с уборкой и посильным ремонтом тем, кому нужна помощь. Молодая мама, живущая в этой комнате, спит на вот этом одеяле. У нее нет денег ни на кровать, ни на мебель, поэтому она обратилась за помощью в фонд. А фонд уже пришел к нам с вопросом, откуда же берется в этой маленькой комнате поэтому запах. Наша задача найти источник запаха и сделать так, чтобы тараканы в этой комнате больше не водились. В следующей серии расскажем, как ей досталась эта комната и куда же делся отец с ребенком.